Информация о злодеяниях режима против журналистов навечно должна была остаться в тайне. Но кое-кто разрушил планы власти. Все приміщення це для українського народа. Майор Николай Мельниченко. С 1998 года он тайно записывает разговоры в кабинете Кучмы. На конспиративной квартире Мельниченко сливает записи на компьютер и с помощником расшифровывает их. Они выводят из тени страшные, тайные вещи, Він звичайний урка, который занимается убийством, который занимается тем, чтобы пограбовать каждого. Так? И ты ему служишь. Тут обсуждали избиение Елешкевича. Четко зафиксирован и первичный заказ, и вторичный заказ на мое физическое устранение, когда Леонид Кучма решил уже добить меня. Кравченко подробно докладывал про похищение и наказание Подольского. Ну и, конечно же, Гангадзе. Вот лишь один из эпизодов, который мы хотим напомнить. Володимир Литвин, который в той час очолював администрацию, который брав участь в всех подобных нарадах, здесь не у координацию этих заходов по нейтрализации оппозиции. Я думаю, что он мог бы відповідати в суде. Действительно, отдать Гангадзе чеченцам, как выяснится, шефу советовал Владимир Литвин. you to go out of town or maybe if it possible to was almost completely shut down was in this town of Sarajevo you

Ответ на этот вопрос знает Евгений Марчук. Экс-главу службы безопасности в 2000-х считали главным оппонентом Леонида Кучмы. Что ж ты видать чеченцы? Что это за лексика такая? Оказывается, за несколько дней до этого Кучма в компании Литвина посмотрел документальный фильм про зверство в Чечне. Цих звірячих там злочинів відбувалися тортури різні. Родичам присилали там відрубану руку. А якщо там не вдавалося домовитися, то присилали їй відрубану голову. Чуємо мотиви, так? Да? І це все в цьому фільмі показувалося. Фільм жахливий. Да. Литвин советовал, а Кравченко с і исполнял. Вислужитися перед президентом, позбавивши життя його ворога, неприяти, це заслуга. Є люди, які так вважають і вважали. Між ними, говорять, розворачувались настоящі баталії за доступ к тілу. Хто більше вислужиться перед кучмой? Я офіційно заявляю, а тому по породи своєї служби. Я действительно неоднократно докладывал всей ситуации, которая складывается на территории страны президенту страны. Никаких поручений от него и никаких действий в отношении исчезновения Гангадзе я не получал. Кравченко старался и на публике, и наедине. Вот он, например, козыряет перед президентом спецотделом головорезов Пукача. Кстати, Кучма лично награждал Пукача медалью.

В ітоки приданий міліціонер побіждає апаратчика. Головним фаворитом сім'ї кучми була був Юрій Кравченко. Обговорювалася можливість і шлюбу доньки кучми з Кравченком. І він був постійним таким наближеним другом родини і в тому числі Кравченко розглядався на початку 2000-х років як ну, наступник кучми на посаді президента.

Сам факт того, що це обговорювалося на рівні президента, і є люди, які намагалися спонукати президента на якусь гарячкувату розмову і команду з цього приводу, гарячкувату. Це зрозуміло. Кучма планировал посадить Кравченко на трон в 2004 Но Путин указал на Януковича, который тоже представлен на пленках Мельниченко. Короче, Янукович, это я на запись, платы дани дань Кучме. Миллион долларов еще месяц. У нас 2009 року платы в Пинчуку. И про сам Янукович доповедает. Эксперты предполагают, что именно из-за засветки Януковича пленки Мельниченко так и не использовали в качестве доказательств в суде. Признай их таковыми, и Януковичу вряд ли бы, когда удалось сесть в президентское кресло, скорее в тюрьму. История Украины могла бы быть без воровского режима Януковича, без расстрелов людей на Майдане, без войны на Востоке, если бы пленки признали доказательством. И на тему поставить крапку в нашей тривалий компании. За допомогою записів можна притягувати до карної відповідальності Кучму, Януковича, Базарова, Пінчука. Ну, Переліть можна йти, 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 йти. І навіть тих людей, які, я думаю, тут також сидять. Три года назад Конституционный суд запретил использование в качестве доказательств записей, сделанных незаконным путем. Это правило в первую очередь применили и к его материалам. Специально и несправедливо, утверждает Мельниченко. Но я э, что в моих действиях не было абсолютно никакой незаконной Моя действия. Моя действие было абсолютно законным. Потому что крайне необходимость, если я чув и бачу, что людина робот злочин. Пленки Мельниченко и сегодня представляют огромную угрозу для целого ряда известных, влиятельных и опальных персон. Ну, бо придется на десятки лет назад. И мы это не и тому ну, они, народ считает за бедло, и как, все, делать не можно, не будет. Есть надежда, что будут. Об этом заявляет уже и Ренат Кузьмин. Пленки Миличенко были признаны вещественными доказательствами по делу, и мы на эти пленки опирались, подготавливая документы о предъявлении обвинения, а потом подозрения экс-президенту Кучи. Если бы не было плевок, я вас просто запевняю, Не то, щоб в цій студії, ніхто би не знав, що мене там побили чи не побили. Розумієте, про що? і таких, як я, було я не думаю, що навіть сотні, а значно більше по всій країні.